депозити, приріст депозитів за 10 місяців з початку року становить 60 мільярдів гривень. Із них 55 мільярдів це депозити в національній валюті. Або 16, Вони зросли на 16%, майже на 16%. 5 мільярдів депозити в іноземній валюті. Про що це свідчить? Про те, що все більше і більше населення. Довіряє національної валюті, довіряє банківській системі. Ми провели аналіз. Якщо, наприклад, середній депозит рік назад був десь близько 2,5-3 місяців, то зараз депозит розміщається 6 місяців плюс. І також зробили декілька порівнянь по депозитних ставках з початку року. Якщо, наприклад, беремо за базу на початку року 3 місяці, то процентна ставка по цим депозитам впала на 4,77%. Якщо беремо для порівняння, наприклад, 6 місяців, яка основна зараз база по депозитним вкладам, то ставка впала з початку року на 2,90%, майже на 3%. Якщо говорити про довгострокові депозити, то, що, те, що хвилює всіх, всю банківську систему як пасиви для кредитування економіки, то теж є там присутня динаміка по зниженню відсоткової ставки, десь біля 2%, або, якщо бути точнішим, то 1,92%. Що, що можна ще сказати? Тобто з, з кожним місяцем, з кожним місяцем все більше населення е, довіряє банківській системі і вже з початку року, якщо подивитись на діна, динаміку, то йде е, приріст в гривні, сталий приріст, приріст депозитів в гривні. Тобто на даний час е, банківська система достатньо ліквідна. І всі всі можливості для кредитування нашої економіки. Оце такі короткі меседжі, які хотів би я вам надати. Якщо буде щось далі, якісь запитання, можу тоді апелювати, відповідати. Дякую. Я ті збиття, які проходять в США... Штатах. на возможность укрепления национальной валюты и что делает нашим э, гражданам, я бы все-таки рекомендовал на сегодняшний момент не, не суетиться. Любые резкие движения, как уже сказал Борис Викторович, приводят к тому, что э, человек теряет деньги. Э, я считаю, что на сегодняшний день более интересным является с точки зрения размещения денег, это депозиты в национальной валюте. Разница процентных ставок составляет порядка 10%. Соответственно, если мы возьмем э, год назад, мы постоянно слышали разговоры о том, что курс будет 9-10 гривен, там, не знаю, 11. Ну, в разные были спекуляции. Но те люди, которые поверили гривне, они получают доход порядка 20%. Да, те, кто остался в иностранной валюте, они получили, наверное, ну, от силы 9,5%, может 10% по поставка. Соответственно, может это вызвано тем, что недополученный доход теперь стимулирует людей другие слухи распространять, потому что на вот этих вот операциях, которые проходят на ажиотаже, зарабатываются большие деньги. Поэтому деньги любят тишину, людям надо быть спокойным. Есть выгодные инструменты, депозиты в гривне, есть фонд гарантирования, который отвечает за то, что получит каждый вкладчик сумму до 200 тысяч гривен. Поэтому Считаю, что самый идеальный инструмент на сегодняшний день. Касательно э, депозитного портфеля, ну, тут э, было уже сказано э, Национальным банком. Для, на мой взгляд, есть три ключевые момента. Первое, это то, что меняется структура э, самого депозитного портфеля банка. Депозитов в валюте становится меньше, депозитов в гривне становится больше. На сегодняшний день депозитов в гривне уже порядка 57% да, в общей структуры. Если мы будем брать начало года, было 51. Но честь и хвала тут банка тоже, потому что те действия, которые были сделаны, и резерв, и увеличение безналичных расчетов, стимулирующие безналичные расчеты, привели к тому, что людям стало выгоднее э, работать и, и хранить деньги в национальной валюте. Второе, увеличение срока. Банки постоянно сталкивались с проблемой э, кхм, ликвидности. Сроки депозитов были два месяца, в кризисные времена были еще короче. Сейчас мы видим тенденцию, все банки устанавливают программы интересные для вкладчиков 6 месяцев и больше. Это долгосрочный, в нашем понимании долгосрочным Мы можем сравнивать с Европой. Для них, конечно, это будет казаться э, смешным, но для нас э, срок год уже является таким бы, скажем, более стабильным ресурсом. Это также большой плюс. Третье это процентные ставки. Мы видим, что процентные ставки постепенно снижаются в э, в национальной валюте. Э, мы видим, что все высказывания, которые происходят, они как бы взбадривают людей, да, и ставки начинают немного дергаться. потом все равно рынок успокаивается, опять придумываются какие-то новости, то Америка, то Америка, вот скоро мы начнем опять заниматься там выборами. Это будет происходить постоянно. Поэтому я хотел бы еще раз успокоить, сказать, что вот мы не видим никаких причин, да, чтобы у людей, у наших потенциальных клиентов и действующих клиентов были какие-то опасения по работе с коммерческими банками.